Андрей Ростоцкий. Талантливейший актер, режиссер, ну и сам прекрасный каскадер. И в 2002 году он работал над своим фильмом. И этот фильм «Моя граница». Съемки проходили под Сочи. Андрей поехал выбирать натуру, такой на подъеме, где герой должен был срываться со скалы в горную реку. Он решил сам проверить это место. Полез на скалу у водопада, девичьи слезы, без страховки, без людей, без парней, которые могли бы ему что-то подсказать или что-то как-то, может быть, остановить даже. Андрей сорвался. Падение с 30-метровой высоты. Ну, понятно, что шансов не было. Почему?